Предлагаем вашему вниманию дом. Улица Национальная, деревня Голиково. Рядом сходня. Хороший подъезд, все рядышком. Магазины, вот подъехали. Вот сам дом, вот улица, все чистят. Заборчик, как мы видим, заезд на территорию. Заходим. На участке елочки, деревья, фруктовые, яблоньки. Все здесь есть. Сам дом. Вот мы видим. Сейчас немного покажу участок. Здесь у нас как раз заезд. Стояночка для авто. В принципе, можно 2 автомобиля поставить. Здесь гараж на 1 автомобиль. Здесь есть подсобные помещения. Здесь тоже инструменты, все хорошо. Можно обслуживать. Здесь небольшой парничок. Не надо. Да. Участок 11,5 соток. Вот мы видим соседи с 2 сторон. Участок квадратной формы, имеет небольшой уклон, но не критичный. Вот, что у нас еще здесь есть? Баня. Сейчас мы к ней сходим. Здесь вход в дом. Вот сам дом. Покажу. Это беседка. Она закрыта специально на зиму. Там мангальчик. Немножко обзорчик участка. Тут клумбочки всякие. Растения. Все это так аккуратненько, все ухаживается. Здесь вот бассейн есть. Он просто сейчас под снегом. Вот. Это соседи. Идем дальше, покажу вам сейчас баню. Немного холодновато сегодня, поэтому обзорчик получится коротенький. Но, тем не менее, постараемся все показать как есть. Вот бассейн. Летом здесь очень красиво. Да. Вот баня. Заходим. Тут сейчас немного-то вещи с сада тут стоят, поэтому вид не очень презентабельный. Бак сразу нагревательный. Здесь у нас предбанничек такой. Душевая. И здесь сама парилка. Сейчас тут хранятся яблоки. У хозяина вот печечка. В принципе, достаточно так все хорошо сделано. Работает. Можно пользоваться, привести в порядок, помыть, прибраться. И все будет замечательно. Электричество в доме. Газ в доме. Вода холодная в доме. Канализация центральная. Горячая вода через котел двухконтурный. Все коммуникации. Вот сам дом. Двухэтажный. Крыша железом покрыта. Вот заходим в дом. Вот так небольшой обзорчик еще сделаем. Заходим в сам дом. Здесь у нас такое крылечко. Небольшой тамбур. Здесь у нас получается как прихожая такая. Ну, достаточно она просторная. Просто сейчас на зиму все законсервировано. И поэтому окошко закрыто. Здесь у нас такая комнатка. И тут можно как столовую использовать, либо еще в каких-то целях. Большое хорошее окно. Вот. Дальше у нас здесь лестница на 2-й этаж. Мы туда еще сходим. Здесь у нас санузел. Туалет, ванная, раковина. Кафель. Порядка 8 квадратных метров. Здесь у нас кухня. Вот такой гарнитурчик тут. Вот. Счетчик газовый стоит. Здесь котельная комнатка, котел, бойлер. Все, дома тепло. Батареи трогаем, все замечательно. Вот еще раз, вот так вот. Пойдем дальше. Вот у нас большая гостиная с камином. Можно греть, жарить шашлык, хозяин говорит.
Вот здесь получается два окна. Ну, мебель стоит. Так. Вот. Сейчас, секунду. Диванчик тут, картины. Здесь же отсюда из гостиной вход в небольшую спальню. Порядка тоже 8 квадратов. Ну, есть окошечко. Вот. Идем дальше. Как раз под лестницей находится кладовочка такая. Там можно использовать для хранения бытовых каких-то приборов, пылесосов, там еще чего-то. Вот. Пойдемте на второй этаж сходим. Дом у нас порядка 150 квадратных метров. Здесь на втором этаже санузел, туалет. Здесь проще лестница стоит. Ведутся работы по консервации, были, шланг остался. Набиралась вода. Но, тем не менее, есть туалет на втором этаже. Не надо спускаться вниз. Здесь комната, спальня. Порядка 12 квадратов. И выход в зимний сад. Он же балкон. Вот мы видим здесь растения. Дому, кстати, тепло. Несмотря, что сегодня очень холодно на улице. Вот мы находимся в зимнем саду, где, в принципе, вы сами видите, растения, вон все растет, зеленое, ничего не померзло, никакого инея нет нигде. Это говорит о том, что дом теплый. Да, может быть, надо сделать косметику, какие-то сделать доработки, но в целом можно и так использовать первое время. Здесь еще одна комната. Тоже достаточно тепло. Здесь мы видим такой телефон ретро и лампа. Вот. Немножко сейчас отодвину штору. Вот, кстати, решеточки на окнах, соседи. Батареи очень теплые. Вот такой вот дом продается. Оформлен и дом, и участок. Кого заинтересовало, звоните, пишите. Агентство АНБ. Всем добра. До свидания.